Первый итог моя печурочки. Дым сюда вроде, слава богу, не идет. Ну, ее сейчас прикроем. Ага. Пока вот так прям просто. Конечно, это вообще неправильно. Надо поворот делать сразу и наверх трубу. Но нету сейчас времени. Не было времени съездить купить. Что нашел, то нашел. Хотя у меня где-то здесь лежит поворот. Но думаю, что весной найдем, когда будем разбираться на даче. Блин, как от нее светло стало. Хорошо, прикольно. Вот здесь пока вот так. Все. Все как-то примитивно. Но это ради запуска. Потом это все здесь проходной узел все сделаем. Так, вот здесь соединение не нарушено. Вот здесь она и дымит. Хорошо. Сейчас мы... Ага, горячая. Горячая. Хотя на всех видео Владимир Вишняков показывает, что до труба-то и не горячая. Но здесь она будет отдавать тепло на втором этаже. Здесь все зашьем, все сделаем, все будет красиво.